Бомбежки усиливаются, и тем более, что заметно, что они начались непрерывное воздействие на общество. Сказать, что это настоящая война, я все равно не могу, потому что это больше похоже на действия террористического государства по отношению к соседнему государству. Пользуясь некой безопасностью, фактически Путин занимается терроризированием местного населения, в частности, Киева, Одесса и других городов, запуская это все ночью. И люди, которые вот живут среди этого всего, киевляне говорят, ну что, ну с двух часов ночи до четырех по несколько шахедов зужат практически непрерывно. Это говорит о том, что Путин выбрал тактику терроризирования граждан Украины. Таким образом, он хочет, наверное, психологически сломать украинцев. А поэтому, наверное, к нему и подключаются такие деятели, предатели, как Арестович, и начинают говорить, что украинцы еще и пуфло, и его ступней ног не стоят, и он всегда говорил, что они грязь, потому что не могут сопротивляться кому. Украинцы сопротивляются духом Путину, потому что война идет с Путиным. Путин развязал эту войну. Это кровавый бес, который вот сейчас терроризирует мирное население. Потому что так он говорит, я воюю с Америкой, с Европой, доказывая им свою правоту, но убиваю украинцев. А так как я не в состоянии вообще победить армию, поэтому буду терроризировать мирные города, такие какие в Одессе, Харьков. Поэтому иррациональная составляющая в этой войне и ненависть Путину к украинцам, это очевидно гражданам Украины.